постоянно говорим про то, что Андрес Смит так и накресло на мэра. Вот, как вы можете нам сказать, что сейчас происходит, и что вы сейчас встречаетесь, и чи, я как говорю, не ревнует вас Александр Владимирович за то, что вы все-таки часто появляетесь. Я в этом, вас так, я так, я так, понял. Я понял ваш так, вопрос. Нет. По поводу ревности вы задаете вопрос Александру Владимировичу. Я же не могу знать, вот, ревнует или не ревнует. Я думаю, нет. По поводу мэра, ну, слушайте, ну как вот вам ответить? Как есть? Как есть? Вот, и, вот, я вам вполне искренне говорю, я даже не думал, э, э, не думал об этом. Я вполне искренне, честно говорю, я об этом не думал. По поводу встреч, ну, я был два созыва народным депутатом. Собственно говоря, когда, и вы помните, мы встречались э, со всеми с вами, я говорил, я вел приемы, приходили люди, и на вопрос, а все ли меня устраивало, скажем, ну... Ну вот, например, приходит человек и говорит, вот у меня там есть такая проблема. В том-то, в том-то, в том-то. Я там, пишу звернение депутатские и, скажем, еду и сам там это, договариваюсь о встрече с тем или другим руководителем. И довольно-таки часто так бывало, что все-таки ошибались по отношению к тому человеку. Я задавал вопросы, говорю, слушай, ну если есть закон, если это прописано, ну почему ты вот это делаешь? То есть вещи были те вещи и те моменты, которые во мне просто как в человеке они вызывали, ну то ли не, не понимание, а другой раз и даже злость какую-то. Вот сейчас вот меня назначили на эту должность, вот назначили на эту должность. Я собрал коллеги, говорю, коллеги, ну вот скажите, пожалуйста, есть вещи, которые вас раздражают? То есть мы можем как? Работа любого чиновника и каждого, она четко регламентирована там и служебными обязанностями, и теми или иными э, законами. Да? То есть, ну, это же правильно, есть определенные рамки. Но можно это ну, выполнять, скажем так, формально вот, и соглашаться с тем, что происходит. А можно иметь желание с точки зрения нахождения на той или другой должности вот, делать это как бы еще и с каким-то таким, ну, нормальным там подходом, нормальным креативом. И вот я собрал коллеги, говорю, скажите, пожалуйста, вот есть вещи, которые вас раздражают? Да, есть. Но я это преднамеренно делал. Я говорю, скажите, вас, например, устраивает то, что мы город превратили как в Шанхай какой-то? Стихийная торговля, вот такие вот эти вот там непонятные там какие-то столы, непонятные люди стоят там. Вот. И плавненько перешли на другие аспекты. Они мне говорят, раздражают. Я говорю, стойте так, я с кем разговариваю? Вот там, вы же начальники управления, заместители. Ну давайте будем порядок наводить. Это первый момент. По поводу частых встреч, ну если я вам надоел, ну давайте мы сделаем паузу. Вот. Но, собственно говоря, как бы я и скажу, из каких соображений. Вот. Но если мы на сегодняшний день декларируем все, что, вот, как Лебедь говорит, Рифы секретно стоят и так далее. Нет, собственно говоря, громада избрала мэра, депутатов, да, назначили заместителей. Я так понимаю. Вот мне сегодня удостоверение, кстати, это уже я прошел спецпроверку. Мне сегодня вручили удостоверение, да. Вот я его получал, я поднялся, говорю, служу в громаде Чернигова, да, вот. И вот принцип такого я же еще раз говорю вот мы вот я вполне искренне говорю я не рассматриваю это и я говорю правду это как ну элемент моего трудоустройства я реально хочу изменить э, некоторые там, ну, процессы направления некоторую ситуацию я четко для себя наметил вот что можно сделать быстрее а что требует ну действительно какого-то определенного процесса а по поводу тех коллег, о которых вы говорите, я им и говорю, все проблемы ваши, вот ведь нормальных, хороших и нужных дел эти люди, люди делают довольно-таки много. И часто порой, вот я это вижу, на тот или на другой там э, выполнение задач, то ли не хватает, скажем, денежных средств, то ли это требует прохождения определенной бюрократической процедуры. Но я говорю, давайте мы работать по-другому. Вот есть вопрос, есть проблема. Все заинтересованные собрались, просели, обсудили, приняли решение, позвали уже там ну, тех людей, и пусть они формализируют этот вопрос. А можно, вот, например, как я тоже видел в одной истории, ну, удалось это просечь и больше не наблюдаю. Вот люди сидят, кабинеты напротив друг друга. Они разговаривают через письма по почте. Поэтому мы все должны понимать, я за себя говорю, мы это вот, ну я имею в виду чиновники, да, городского звена, мы должны понимать, мы очень в плотном контакте с людьми, вот с громадой места, и мы должны работать на город. Вот почему я в начале разговора за эти дома рассказывал, ну и мы должны вести честный диалог. Вот это мы можем, это не можем, если не можем, по каким причинам. Но и вопрос задавайте людям, а почему это вот так? Вот почему вы здесь? Вот очень удобно сидеть возле дома на скамейке, налузать гору семечек и положить несколько этих стаканчиков, выпить пиво и криком кричать, а где Кривенко? А устроено это по-другому. Должны приехать представители экологии и выписать штраф. Я не прав, если так вот разговаривать по-честному. Это как и с окурком брошенным и так далее. Давайте себя потихоньку начинать. Другое дело, если его некуда бросить, этот окурок, это да. Но я тоже хотел бы спросить у громады, а где вот были, был проект сколько там, два года назад, когда зеленые урны повешали на столбы. Ну было очень удобно, ну, ну через год я на этих столбах увидел только одни крепления. Так это что, Соколов с Андресом пошли, их посносили? Нет. Вот с чего давайте начинать. В Турции все были, есть там город, забыл, как он правильно называется, это да? Родина Помидоров. Это там через перевал, вот туда, вот в ту сторону ехать, к Святому Николаю. И гид рассказывает, это в Турции, говорит, я ему слушаю, говорю, кабриолеты стоят, он говорит, в городе не совершается ни единого преступления. Это Турция. Это так, для справки. Так я не, я хотел бы все-таки, так, по поводу встреч, так что вы скажете? Нет, не, не, если это лишнее, вы мне скажите, ну не вопрос. Я думал, почему я, я предложил, согласен. давайте разговаривать, давайте общаться. Может мы тогда начнем как-то больше понимать друг друга и исчезнут вот эти вот какие-то непонятные грифы секретно, а которых, собственно говоря, я еще и не видел. Вот. Но тем не менее, если мы с вами, я же говорю, если мы с вами будем обнажать проблемы, но и будете вы как коллеги, будете показывать, или эта проблема осталась, или эта проблема решается, вот, тогда, я думаю, и общество, оно поймет, собственно говоря, что ну, не все зависит только от местной власти. Вот. То есть люди, в первую очередь, должны понять, как устроен этот механизм. Вот. Поэтому, я думаю, если вы обратитесь и э, к заму по финансам, там, и к тому же Владимир Владимирович Кривенко. Вот, я думаю, если нет, я вам обещаю, в следующий раз вы сделаете заявку и скажите, вот есть тема для обсуждения, например, ЖКХ, то-то, то-то, то-то. Я вам гарантирую, я приду, и со мной придут профильные люди, и для чего они нужны? Они профессионалы в этом вопросе, они знают до глубины и все цифры, и все проблемы, и практически и людей, которые, скажем, это вот, то ли помогают, то ли ломают. Вот. Давайте такие вот будем встречи устраивать. Это нормально. Тогда мы друг друга быстрее будем это, знаете, как на одном языке разговаривать. Вы говорили, что давали задание начальнику управления торговли разобраться с несанкционированной торговлей. На улице Рокоссовского, в частности, не про город, появилось больше всех этих торговых точек. То есть это уже разобрались или это как? С чем это связано? В 16.30 сегодня встречи были постоянные. В 16.30 сегодня я собираю у себя всех, так сказать, заинтересованных лиц или участников этого процесса. И сегодня будет подведена черта, разговор будет долгий, непростой, будет подведена черта. Вот, и мы рассмотрим, что такое, дадим четкое определение стационарная круглогодичная торговля, что такое сезонная, что такое весенне-летняя. Вот, уже четко намечены и по поводу стихийной торговли, по поводу э, незаконно стоящих киосков там и так далее, вот этих разных стульчиков, столиков и так далее. Две папки у меня лежат. Я просил своих людей, отработали, просчитал, чего мы недополучали в бюджет. Вот есть эта комиссия где у ну, меня переизбрали там председателем комиссии на этой комиссии но до комиссии и после сегодняшней встречи и до этой встречи мы уже ведем встречи с людьми и четко им говорим это вот как примерно у меня была встреча с инвесторами в эти пивные палатки однозначно будет вот так, но мы говорим мы как власть мы диктуем но диктуем вот расшифровывать это слово предлагаем вот она визуализация. Три вида проектов. Дорого, средне, бюджетно. И не все принимают, скажем, бюджетную сторону. Берут и другую. Но это должно быть вот так. И должно быть вот здесь, вот здесь, вот здесь. И вот вы вкладываетесь, а мы как власть, мы вам гарантируем. Знаете, ну, грубо, но как земля за колхозом. При условии, и так оно в договоре написано, выполнение инвестдоговора. По поводу стихийной торговли. Я не буду повторяться, я четко сказал. Кто этим занимается? Этих людей знают. Вот люди сами те пришли, мы говорим, мы запрещать не будем. Я переговорил с Центральным рынком, с Морозом Олегом, это рынок Нива. Они предоставляют площадки для социальной торговли. Эти люди, у них, оказывается, было разрешение на 4 или 5 мест. Значит, мы говорим, это должно выглядеть вот так. Щиторазборная разборная конструкция, симпатичная, красивая, с навесом, пожалуйста вы за эти места платите, ставьте их вот там. Вот. В обмен на то, что вы становитесь моими союзниками по уничтожению стихийной торговли. Почему? Потому что вы ее организовали. Понимание я вижу. По поводу киосков. Я сегодня Стаху сказал, говорю, Артем, вот когда мы сегодня проведем, четко намечаем, делаешь предупреждение, зазор на неделю, если люди сами не решают, у тебя есть все законные права, кран, эти как они называются, эвакуаторы, вот, и все вывести. Вывести и поставить. А дальше потом смотрим. Есть освячивают депутаты, есть понимание, есть там необходимость. Другими словами, я о чем говорю? Вот как за эти пополнения счетов. Я не знаю, как вас, меня это раздражает. Ну, эти по пять. Типа, по 6 красных столов, ну, извините, уже это аж синие эти девочки-мальчики, потому что с утра до вечера на морозе, я задал простой вопрос: скажите, пожалуйста, если мы их уберем, потребитель не пострадает, мне говорят, нет. В любом магазине, гастрономе эти карточки есть. Мы должны запрещать тем людям. Они работают, там, платят там, ну, определенные деньги в бюджет и так далее. Нет. Но я им говорю, Сделайте вы предложение. Как? Они сделали визуализацию. Идите, говорю, вот туда, в спальные районы. Уходите туда, где вы нужны потребителю. А не стекайтесь все в центр. Вообще, сама идея вот всего этого вопроса у нас, ну, просто весь красивый город, а центральная вся часть, ну, это просто прелесть. Если вы ездите по Украине, а что вы так, Александр, удивленно? Вы хотите мне сказать, что это неправда? Так я вам хочу сказать, что вы ошибаетесь. Вот. Понимаете? И я говорю, центральная часть достаточно. И Тут всех видов там услуг и так далее. Вот. Она должна быть разгружена. Только вот то, что есть стационарно И больше я вам скажу, я с ними разговариваю, я им гарантирую. Если в начале 100 метровки например, лебедь разместил вот этот объект, который вписывается, то уже в конце 100 метровки Андрос не разместит. Достаточное количество. Да, может это немножко кому-то не понравится. Но мы должны влиять на эти процессы. Я, вот моя позиция, я не хочу, чтобы город превращался вот в такой восточный Шанхай. Давайте самозанятые люди и выникнет вопрос, как их Это не самозанятые люди. Извините, как бы это не грубо звучало, это людей превратили в рабы. Это не та занятость, о которой мы должны говорить. Людей превратили в рабов. В рабов. Ну, вопрос задайте, коллега. Я вам вот скажу, знаете, вот я другой раз вот так вот губы прижимаю, когда вот все от имени людей или взывают людям. В этом есть большой вопрос. В этом есть большой и одни и вторые и третьи. Вот, вот, знаете, а моя позиция, моя позиция такова: надо о людях помнить не только три месяца избирательной кампании. Самое главное, как ты в междумете находишься. Я имею в виду между закончившимися выборами, выборами и те, которые будут следующие выборы. Вот на сегодняшний день, ну как бы знаете, я мог бы сказать: да, ну, знаете, я вот теперь здесь, это, в Чернигове, чиновником работаю. Вот, но это тоже не работа Верховного совета. Это тоже не работа Верховного Совета. Это вопрос такой: одним нравится, ну даже давайте так коротко я понял, заканчиваю. Последние выборы они показали. Люди отдали предпочтение мажоритарщикам.